Похоже, они взяли лучшее от своих родителей, подтверждая слова известной пословицы, что яблоко от яблони недалеко падает. Ким Бейсингер и Алек Болдуин. Дочь Айланд Болдуин. Когда-то они были одной из самых красивых пар Голливуда. Их дочь больше похожа на маму. Тоже стройная блондинка с модельной внешностью. Снимается для различных фэшн-брендов и много путешествует. Робин Райт и Шон Пенн. Дочь Дилан Пенн. Сейчас дочери Шона Пенна и Робин Райт 28. Она снимается для модных журналов, и многие называют ее восходящей звездой Голливуда. Ванесса Паради и Джонни Депп. Дочь Лили Роуз Депп. 20-летняя Лили Роуз стала лицом новой рекламной кампании косметики Rouge Coco от Chanel. Когда-то ее мама тоже рекламировала духи Coco, и на рекламном фото дочь очень сильно похожа на Ванессу. Синди Кроуфорд. Дочь Кая Гербер и сын Пресли. Американские СМИ много лет говорят о том, что сын и дочь Синди Кроуфорд – самые красивые звездные дети в мире. Девушке 17 лет, и Кая тоже пошла по стопам матери и стала моделью, впервые появившись на подиуме в 2017 году. Ален Делон. Внучка Элисон Ле Борж. Дочери французского актера Энтони Делона и внучки одного из самых красивых мужчин в мире, сейчас 24. Она успешная модель, и глядя на ее снимки, несложно догадаться, от кого девушке достался такой пронзительный взгляд. Пирс Броснан. Сын Дилан Броснан. У сына легендарного Джеймса Бонда есть все шансы стать настоящей звездой. 5 лет назад он становился лицом мужской коллекции Saint Laurent, интересуется кино, играет на гитаре и поет. Рост Дилана – 193 сантиметра. Наталья Водянова. Сын Лукас Портман. Старший сын супермодели – настоящий красавчик. На странице Instagram 17-летнего Лукаса много красивых кадров, на которых он позирует как настоящая модель.